Нет, ну а вот это, Все допустим, по листьям на акацию похоже. вот это что, акация? Ну, нет, мы тогда снимали акацию, у нее стручки были не такие, не были. Акации разные бывают. То есть это тоже акация? Но по листьям похоже. Господи, сколько в Сербии странных растений, которых я никогда не видела или не обращала внимания. Странно. Это как будто эти палочники, да? Вот видишь? На акацию похоже. Короче, эксперты, пишите в комментариях. А это Акация. фасоль. Акация это или не акация? Или фасоль. Или фасоль. А там картица. Пацуля.